ребяшки. Я говорю, давайте подождем волчару. Так, я говорю, позор, ну нахуй. Он пёрла бабку, все еще шоки там, наверное, блядь. Она поймала эту волну, нахуй, сказала, ёбать, нихуя волки в городе. Дойдет сова. Я обратно понимаю, он все еще стоит там, я хуй. Хули, волк, блядь, сирнул, нахуй ей, блядь. Она замерла, смотрит. А он еще добавляет там. Он волчара, блядь, ебаный вышел, блядь. Рыжая волчара, блядь. Блядь, точно, блядь, волк, блядь, одиночка, блядь, серит в одного. Где хочу пописью, да, где хочу покакаю. Это нормальная штучка. Да? Скажи, захочу, штаны могу поссать. Мне похуй, я волк. Ну, куда-нибудь, пусть залезу. Ну, пусть. Ну, хорошо. Ой, рыжий волк, блядь, а. Злой, встань. Ты давай на меня, мне не пили на жопку. Да. У меня сестры и так не пилили. Да я не пилю тебя, мне что пилить? Ага. Ты, Танька, на волка не наезжай, нахуй. А то я на тебя заявление. А то он пернет тебе, блядь, прямо в глаз, нахуй. И свет погасит, нахуй. Нет, интересно. Фу, блядь. Рыжий, тебе можно даже не пердить, а тебе так пахнет уже. Нормально. Потом в речке искупаюсь. Когда потом-то? Летом, что ли, уже? Ну, речка-то это, еще когда подлёт не будут. Прорубь, нахуй. А нахуй, потом там рыбы вынырнут, нахуй, все. Если волк, бля, будет купаться, нахуй. Ты, Вань, слушай, ну, прорубь, бля, купался, это не считается. Главное, подлёт далеко не уходить. Он меня на веревке держали, пацаны. Да ты, говно не тонет, нахуй, хули. Какое говно? Волк, волчий. Ты хвост опускай, хвост. Или я еще и тебе, это, как оно? Ой, девушки, такой балкон, блядь, вообще шкодный, смотрите, как сделали сами. Как они там выходят? Через окошко, что ли, выходят, нахуй? Ну, видите, балкон какой. Ладно, это нормально, поехали дальше. Дальше рассказывают, ну. Девушки, весь город почти что прошли. Да, Рэмбо? Потом, короче, кровь, блядь. Рэмбо, это хули, ножки, колесики, ему похуй, он не устает нихуя. Да? Ты вышел? Что, расстроился, что ли? Да? Ну серьезно, а что ты, блядь? А что я расстроюсь? На заминку. Да, да когда мы по работе, блядь, ёпты, хули ты, блядь. По работе. Они вместе работают, блядь. Тебя не сделаем, но это не выдержал. Ну, а рыжий волк, ему похуй, все. Он только к сетке может нырнуть, нахуй, не вынырнуть, нахуй. Пошли сюда, ловко. А что, у сетки тоже лунка такая, блядь, хули. Какая лунка? Не, там, вон лунка кто... и моноха там, с ней лункой разбирается. Кто? Так, ну, пока монохи нету, хули, ты разберись на. Чё, хуел что ли? Чтоб не затянул. Чтоб не затянуло лунку-то, блядь, надо. Долбить ее постоянно, да? Да, не, мне нужно что-нибудь такое хорошее, нормальное. А так замерзнет лунка. Вон девчонки сидят. Нормально девчонки идут пруд. Нижки. Ну-ка, перни, рыжий волк. Рыжий волк, перни бабушкам. На скамеечке, чтоб. Редкость бабушки-то? Колли. Колли. А, мелочь что ли? Она мелкая. Рэмбо, чем тебе помочь там? Где их находят? Ребяшки, посмотрите, тут так неинтересно. Свои дома так в центре. Девятиэтажек стоят. Пятиэтажек. У меня в доме два, бля, весь балкон. Обосрали? В голубях был, да. Не на Ивана, то голубятни, что-то тогда засор был, блядь. Мне калоши дали, давай. Я говорю, сама делаю, убираю. Бля, ну рыжий опять серит, блядь. Шурик нахуй работает. Я уж думал, блядь, внутри волчар опять начал, что ли, творить, да. Это шурик работает. О, Танюшка сейчас. Танечка сейчас накрутится, блядь. Называется шурик. Ну вот, да, ну, батарея. Рыжий волк. А. Как дела у тебя? А что у меня как дела? У меня пока нахуй еще не балдел. Опять что ли рыжий, блядь? Вы прекращайте заниматься хуйней тут. Че, опять ты меня на работу будешь? Да нахуй. Еще. А че, рыжий, че ты на работу не идешь, скажи? Люди говорят, блядь, рыжий пускай идет на работу, нахуй, мужик, блядь, работящий, нахуй. Ну, та женщина, которая поймает в ванной, меня искупает. Ну, бочки нахуй, ебаные. Ну, в ванной. Ну. И это. Тогда ну, работа, да? Это, рыжий волк, я тебе конуру нашел. Вон, волк, будешь жить в скворечнике, нахуй.
На первом этаже ты, на втором Вовка Кучерявый. Ой, будь ку-ку с утра. Ку-ку, блядь. Себе-то я построить дом всегда смогу. Да. А ты, Кучерявый, живи в этом сам, да? В двухэтажном коттедже, блядь. Да нет, там другое. Другое? Мама ругается там все на него, то, что он пьет. А я его спаиваю, короче, он пьет, я его спаиваю. Потом ты маму. Короче, а я вас спаиваю, короче, вы все, блядь, друг друга спаиваем, блядь. Короче, и... а когда мы с мамой бухаем, бляха-муха. Это не считаться. Да? Не считаться. Это пиздюлин. Че, сука, опять пьете? Это Вовка молодой. Он так ругаться умеет. Ну, а мы что, мы с ней присели? А ты бы ему по-отцовски нашепал бы ему по жопе-то. Ну, скажи, давай ремень тащи, блядь. Сейчас будет тебя шлепать, нахуй. Пищи его, нахуй. Блин, только не крапиву. Ремень хуй на него, блядь, солдатский. Армейский. Вот Вовке надо, блядь. Ты бы рыжий воспитывал бы его хоть иногда-то, блядь. Все, по-отцовски-то. Ну. Пускай у него отца не было, он хоть, блядь, воспитатель. Процесс у меня. Yes. Да нет, пах. У нас с Натальей, короче, ну, дружеские отношения. Наталья это кто? Мама Вовки? Ну, Вовки. Ну, вы по-дружески Вовки воспитываете. Чего ты мамке доебался Вовки? Тоже Вовка тебя... И это... Как сын пиздил, нахуй. Она такая... Быстрее, переходи по одному. А ее нормально, он остановится, у них тормоза есть. Ну, до, если... до перекрестка тебя донесет до капота, нахуй. С тормозами, со своими. Не, не как, надо. Как да. Пуфсик будешь. Все, что угодно, только не это. Точно? Да. Обещаешь? На капоте нахуй нужно. Рыжий, клянись. У них машину нахуй. Это мне, блядь, племянников нужно напрягать будет. Саша с Димой. Да хотя хули ты как пупсик поедешь, что ли? Ну, спасибо. Говори. Говорим? О, я слышишь, как листва шелестит. Слышу. Она как трава. Траву и цветок, ну, сразу песни. Давай, аллилуйя, аллилуйя. Не, это не канает. Нужно какую-нибудь песню нормальную. Давай. Прободяжить. Падает, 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 падает. А, не, не падает. Я. Ну и пусть... Пал, пал, пал. Падает, не, падает, падает. Тань. Шишка у Танька поет. Тань, пошла нахрен в задницу. В задницу? О. Вот так ты и Рэма, ой, Бульдога просил меня в задницу. Вот. Поешь песню, ну, знаешь, какая? Какая? Такая? Поворачивай здесь. О, вон, сильно. Вон, пошли. Газель только не ломай. Это не газель, это Форд. Ой, блядь, вот, ребятушки, дошли до шестидесятки. О, Андрюха сидит у меня. Наконец-то. Наконец-то Андрюха с хохлом, блядь, съели. Чего я с хохлом, я Андрюха съел? Андрюшка! Друга, ты что там, фонарел, что ли? Ого, он прёт. Сейчас сигарету пишет. Здорово, Андрюха, еще раз. Здравствуйте. Здорово. Давайте, вот так, что... Ты как делаешь? Здорово. Здорово. О, баночки. Ну, пошли чуть-чуть дальше, надо едем дальше. Чё? Пошли. Упал. Упал на кулак 8 раз. Помогите, возьмите день Андрей Петрович, где мы? Помойкам нахуй. Да не, ну что ты подъезд? О, пошли туда, подожди, идем. Проходчик, пошли. Бери печенье, куда, блядь, пить, куда? Пошли, пожалуйста, подъезд, чтобы люди, блядь, то все не скажут. Так Андрей Скадовский поднялся, видите. И я еду, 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 в далекие края, и больше не приеду. Все, будешь теперь за Андрюху ухаживать, понял? Вовка звонит? Не, у Вовки звонит. У Вовки? Да, он тебе звонит. Нет, Вова. Рыжий! Пошли ему куда-нибудь. О, бусор ко мне. Нет, бежу. Может, отодвинет. Там у него же были ваши подножки-то вот эти штуки. А он убрал нахуй? Убрал. Чтобы не проебать нахуй, да? Чтобы не нарушать правила дорожного движения. Нет, они мешают ему разгоняться, наверное, нахуй. Да. Тормозят нахуй. Ну, да, Андрюха на мотоцикл посадить нахуй, пускай на нем ездит пьяный, блядь. Тихо ты разобьешь его нахуй. Все нахуй. Сейчас Андрюху в рабство увезем нахуй. Буш. Пошли так, трубу уходи. Рыжий! Давай с ветерком прокати его, он давно не катался с ветерком. На какой дороге-то, блядь? Пусть не, по кочке, по кочке. А хули мы к вам по этой ездили, все нормально. Да хули, блядь. Андрюха говорит, куда вы меня везете, черти? Вы что, меня отпустите, блядь? Отпустите меня, отпустите! Где? Свет, где рыжий-то?
Акул! Андрюха, отпустите меня, ребята, вы что со мной делаете, блядь? Сиди молчи, блядь. Сейчас я буду отъебошим, нахуй, Андрюху сейчас. Тележку пропьем, нахуй. В металлолом, нахуй, за тебе. Проснется Андрюха, блядь, с синяками, нахуй, тележка пропита, Ну, за что? Пробка, блядь. Ну, давай его сюда, нахуй. Бух, тихонько, блядь, его сшиби. Блядь, ножку-то, блядь, отопьешь ему. Он только вроде заживать начал, да, скажи, да. Ходить начал, блядь. Ну, Вовка, иди рассказывай, хули. Ну, Андрюхи, как это дела? Ёбни пару ступок, ёбаный компот, на тебя, блядь, смотреть нахуй. Ёбни, ты сейчас тебе Андрюха с ноги ёбнет, нахуй. Вовка. В живот, нахуй. Я же не говорят полностью, чтоб... Быстро тебе, блядь. Ох, ёбни мне сертушки, нахуй, Андрюха, ебани мне сертушки. Чем заболел, тем и лечиться потихоньку. Садись ему на коленку, садись на коленку, дядя Андрей. Он папкой твоим будет. Какого панда, блядь, иди сюда. Сейчас тебя убью тумаком. Бля! Андрюха, нахуй, бросок через бедро, нахуй. Тихо, он, блядь, сейчас тележки уйдет. Опять упаду, блядь. Андрюха. Андрюха только ходить начал, блядь. Сейчас опять ранит его нахуй. Кахол. Не падай. Не падай дух, да? Давай. О, что-то... Че, у кого там люлюки, блядь, бякают? Светка, у тебя не такая музыка. Хули, блядь, ты проверяешь? Давай задницу подумай. Да, о. Нихуя себе, блядь. Нихуя себе, блядь. Видишь, рыжий, блядь, что творит, нахуй. Че, Андрюха, блядь? Ну давай наливай, Светка, всем по одному, нахуй. Давай стопку доставай, нахуй. Да, Хохол? Да. Ну что, Хохол, ты будешь делать-то? Нету. Бульдога посадили, все нахуй. Посадили? Где? Ясно. 5 лет дали ему нахуй. Нихуя. Для него сутки как год нахуй. Короче, давай крутись на зажигалку. Сейчас Андрюха вам брейк, блядь, на тележке покажет нахуй. Как начнет хуярить. Опа, поехал. Подъем, переворот, нихуя себе. Танька разделась, нихуя, даже у Кучерявой даже глаза раскрылись нахуй. Стал видеть, блядь. Бульдог снимай как. Давай, бля. Ты молодого не развращай, он молодой. А я старая. А ты бабка старая. Ну нихуя, зато ходи наколка, блядь. Покажи на тележку наколку. Блядь, Танька, блядь. Блядь, опять сейчас мужики будут писать. Паша, блядь, Танька, люблю, блядь. Дай адрес ёны, нахуй, телефон. Кот, это как его? Я тебе говорил, придут. А он не верил, что ли? Он не верил? Ну-ка, блядь, жужжий, въеби ему по третий глаз, нахуй. Под карий глаз ему въеби синяк, нахуй. Танька не пьет, нахуй. Или пьет? Где ты моя кучерявая? Береза ты наша кучерявая. Стоит береза кучерявая и Вовка кучерявая рядом стоят. Не, ну Вован-то молодой нормально. Слышь, а это что за хрень-то вот это? Что это, блядь? Лампочка Ильича называется, блядь. Светит нахуй фонарик, блядь. То он же фонарик, блядь. Да? Это он в темноте ходит, блядь, и подсвечивает дорогу Андрюхе, блядь. Когда макаешься? Когда Андрюха не видит, он его светит фонарями, блядь. А это кто-то тебе наебанул. Упал. На кулак, блядь. Куда? На кулак. Я нос-то как живое. Шевелится? Нет, нос-то вроде живой. Ну как так упасть, если надо... Да он поебал, получил, он сказал, что так, не слышал, что ли? Ну главное темно-синий, да, а сверху фиолетовый. Чё, говорит, это у вас такое, синий чок? Нет. Лампочка Ильича, да? Фонарь, блядь, под глазом. Сейчас Андрюха зато, блядь, всегда, блядь, делает какой-то... Освещает ему, да? Николай. Мелкий, ну тут же на коляске. Какого? Чё, где киса-то? Как, ты где, мелкий, в могиле? А ну, вот, да, чё это вообще у вас? А Танька киса где? А? Танька киса где? На! Где я? Дома, наверное. Чё на меня доебусь? Я на тебя заявление напишу. Кому? Нихуя себе, в ЗАГС, что ли? Заявление. Нихуя себе, видишь? А хули Нинка сейчас с Рэмбо будет жить, нахуй? А Рыжий со Светкой? Только сейчас еще хохла бы пристроить куда-нибудь, нахуй. С ионными синяками там, блядь. О, свет есть в окошке. Видишь свет в окне, нахуй? Свет в окне. Вовка, свой на мотоцикле тоже хочет покататься, да? Ох! Вовка, представь, как будто ты он за рулем, да, Вовка? Я таких не катался, блядь. Хотел бы Вовка прокатиться? Конечно, хотел бы, ладно. Пока только он на Андрюхе не может покататься. Пока можно на Андрюхе не покататься. Андрюха, пусти, дай ему покататься.
На той. Уже столба, которая... Давай прокатись, хули ты, Андрюха, постоит, подождет тебя, давай, Андрюха. Иди. Андрюха катает. Сейчас Андрюха... Он сейчас за мной посмеется, блядь, и катает его. Жизнятки, вот такие все дурные. Вася, Рыжик, заиграл с Андрюшкой, блядь. Кого? А вот, да, нормально. Вся голова походится на что-то. Ой, нет, немножко раскрывать. В натуре, блядь. Какого ты это, света музыка, играй давай. Гвозденками. Гвозденки, это рыжая паскуда, нахуй. Андрюха, блядь, Андрюха, угоняй нахуй с рыжего, съемывай рыжего, а то он тебя сейчас до добра не доведет, нахуй. Стюка, Андрюха, даже ключ захотел, блядь, пизду после этого, нахуй. Вовка хули издевается, как собака бешеная. Нет, не как собака, ты как волк бешеный. Волк. Волчара бешеный. Позорный волк. Волчара позорный. Ладно, что, пошли на трубу туда. Давай, хотите... Ладно, что-то парит прямо. Давайте, Андрюха, хотите. Андрюшка, ножки поднял, чтобы нахуй. Не тормозить нахуй. Сделай это, как он, ребятки. Машину-то делают, чтобы сопротивления ветра не было нахуй. Подожди. Он тормоза нажал нахуй. А, поехали, поехали, все, трубу туда, вот. Поехали. Веди меня, блядь, извозчики нахуй. Колян, давай нахуй. Андрюха, нехай их троллит, блядь, он тормоза нажал, а не поди на тебя. Андрюха, нехай, я прикололся, блядь. Колян, давай его. Кто? Я не Колян, блядь. Я не Колян, а кто? А, будешь Коля, блядь. Андрюха, держи ноги выше, чтобы за камень зацепиться, нахуй. Колян, ну что за хуйня? Колян, блядь, а он... Эх, Андрюха, блядь, заебись сегодня, хоть покатают его, блядь, да? Mm-hmm. Накатается, ну, Андрюха, сегодня вдоволь, блядь. Ты Андрюха, поворотники включай нам. А, да. Налево пошел ты. На клав вперед садись. Ну, с фонарями. Пошел, иди сюда, будешь моргать этими поворотниками. Поворотники пускай. Внутри, блядь, Рэмбо влился, блядь, под ебон, там, молодец, красавчик, нахуй. Ты что, Андрюха, с каком-то часто видишь? Да. Он здесь нет, трёт. Какой у меня дома? А у тебя дома живет? Дом. Тише, тише. Как беру, выпьем. Ты его, походу, делай, пиздишь его, на. Фу, бля. Рэмбо. Пизду, Андрюха, сам дойдешь. Ладно, езжай, мы потом пойдем. Рэмбо, сильно не гоняй только, блядь, он пьяный. А, Светка, ты куда пошла-то, мы здесь. Пошли сюда, Светка. Нет. Слушай, да что за тени такие навели тебе? Как навели? Пиздеть будешь, я наведем, да? Нет, говори. Сука. Даже не смотри. Какого поворотники включают? Ром, Колян, какой поворотник. Дальний свет. Включай дальний. Моргай. Морни ему, что там не ты стоял, блядь. Ну, морги кучеряву. А, это молодой. Кто там ДПС стоит? Морги ему нахуй. Сука. От меня вчера нахуй. А, нет, позавчера. Я иду, но ничего не трогаю, ничего не делал. Просто идешь нахуй. Да. Как волк. Он такой... Как волк. Да нет, это Коляныч. Как Коляныч? Ну. И короче, они такие раз таки останавливаются на этой своей ДПС. Угу. И что говорят? Ну, что ведре на этом ебаном своем. Не матерись, говори, что? И это. Я, рыжий ты? Ты же рыжий, они, я. Они такие, рыжий, а ты вот этого не знаешь, у меня фотографию там какую-то суют. Я говорю, слышь, да он мне нахуй не нужен. Я говорю, знаете его, не знаю, не хочу. Не, ну ты не знаешь его или знаешь? Блин, а хочу. Нихуя не по дороге спарят нахуй. Ха, бля. Это Костя едет. Это Костя с Андрюхой, блядь. На обгон пошли, блядь. Андрюха, включай поворотник, нах, на обгон пошли, блядь. Блин, нам еще захуя оказывается придется. Обратно-то? Да, ну, обратно-то с Горовски поедем, хули. У Андрюхи тележку возьмем, все на ней доедем. А, и Андрюху с собой. Рыжий, ты сядешь Андрюхе на шишку, нахуй. Рэмбо, блядь, ему под мышку. Так, мелкий, даже не буду. Ну, Рэмбо вообще охуел. По дороге, блядь, едет.
Ты бы еще бы как это в Японии по встречке бы шел бы. Не выезжай, то штрафуют нахуй на, за встречку. Пошли туда, где плита, где мы сидели. Андрюха сегодня накатается хоть нахуй. Давно где-то. Давно, да. Андрюха сидит, покуривает, ему похуй. Андрюха, нормально все? Ты говори, куда поворачивать. Он не знает, куда едем, нахуй. Давай едем там, сядем. Пошли дальше туда. Там, там нельзя. Да, пошли сюда. Там, вот здесь, давай, нахуй. Андрюха, на мусорку, нахуй, на свалку, тележку, на металлолом, нахуй. Пункт назначения. Прибыли. Андрюха, дальше пойдешь пешком сам, нахуй. Тележка твоя уходит, нахуй. Зрительный зал, нахуй. Туда? Туда, нахуй. Ромка, что, обоссался, что ли? Сейчас придешь. А? Сейчас придешь. Ты пошел давай что-то? Ссать пошел. А? Ссать пошел. Кунг-фу панда. Вот, ты что, хуёшь. Посмотри нахуй, куда тебе? Да это хуйня. Это хуйня, были определяли. Здорово. Что, сдался? Сдался, нормально сдался? Нет, я долго сдавал. А, молодец. Молодец. О, блядь. Все нахуй. Посади рыжий на коленке. Он лично не как-то не так. Опа! Ништяк. Жопу подбегай. Сейчас он тебе... Куда? Сейчас он тебя, блядь... Андрюха, ты его на шишку нахуй. Андрюха, ты его на шишку нахуй. А, чтобы он не спал нахуй с ним. Ёлку, ёлку, что ли. Тормоза подключил. А, сука, рыжий. Андрюху раздавил. Раздавил, блядь. Ну, неудобно, но нормально. Что, нормально, Андрюхе, хули? Андрюха давно так не катался, скажи, да, Андрюха? Вода, Андрюха даже морщится, блядь. Думал, какой, блядь. Ну-ка, дай посмотри, что за хрень пьёт. Андрюха, будь здоров. А сколько, блядь? Будь здоров. От воды? От воды, ну, у вас крепость крепкая, нахуй. Смотри, девочки, стрим наладим, нахуй.